Носителю имени не придется заставлять трудиться. У них внутренняя установка преуспеть в жизни собственными силами, завоевать авторитет, независимую позицию в жизни. Они любят делать других людей счастливыми. Звук «У» дает человеку активное воображение. Редко встречающийся в именах звук «У» воспринимается на слух свежо и оригинально. Значение буквы «М» в имени говорит о заботливости, готовности помочь, некоторой застенчивости и мягкости. Гласная буква «А» придает движение вперед, но выбор и нрав этого имени диктуют другие буквы, заключенные в имени носителя. Внутренние силы духа и оптимизм этого имени вдохновляют окружающих и побуждают их к деятельности. Верность слову, а также выбранной цели – это основная отличительная черта. Упрямство и завышенная самооценка мешают обладателю буквы «Х» в имени правильно оценивать свои взаимоотношения с окружающими, а предрасположенность к депрессиям приводит к нервным срывам. В тех именах, в которых встречается гласная буква «А», труд – их природная потребность. Но не любой труд, а лишь тот, который они самостоятельно выберут. Натура широкая, но непредсказуемая в порыве эмоций. Крепкими орешками являются те, у кого есть в имени согласное «Ф». Иногда носители этого имени упрямы, заботливы и в то же время застенчивы. Это люди независимые, руководствующиеся разумом, уверенные в себе и убежденные в своей значимости. Человека более отзывчивого, чем обладатель имени согласной буквы «Х», вы не встретите. Из-за того, что они переживают, могут становиться филантропами. Подавив в себе стремление к накопительству, владелец имени сможет реализовать свой богатый духовный потенциал. Нередко эти люди оказываются в центре внимания, щедро пользуются своим положением для извлечения выгоды. Этих личностей сложно обмануть, видимостью для них всегда важна реальность. Этому имени свойственно иметь свое собственное мнение по любым вопросам и максимально его проявлять, не придерживаясь при этом никаких фирменных шаблонов. Дорогой друг, поставь лайк под видео и подпишись на канал. Мы зависим от твоей помощи.